Вот, поворот на МКСК с кольца. Семафор не работает, точнее работает в таком режиме уже час. Предупреждаю водителей, что ехать нельзя. Мы знаем, какой за это положен штраф. Но при всем при этом поезда ни с одной стороны нету. Давайте приблизим, посмотрим. Ни с другой стороны нету. Давайте посмотрим. Вопрос. Кому это надо и кому это выгодно? Может быть, где-то очередная камера стоит, которая ловит нарушителей?